Что такое треновый кашель, почему он происходит и как его предотвратить? Треновый кашель – это кашель от использования тренболона. Чаще всего он появляется из-за того, что какое-то количество масла, которое вводится, попадает в кровоток, попадает в сосуд, соответственно попадает в кровоток и попадает в бронхи и в легкие. Соответственно, вызывается вот этот бронхоспазм и появляется кашель. Кашель будет от любого препарата, если такое случится, и это не только от тренболона. Хотя тренболон приводит к намного худшему кашлю, чем любой другой препарат. А вот почему это происходит, до сих пор так и непонятно. Что можно сделать, чтобы избежать? В принципе, ничего. Я могу только порекомендовать делать инъекции медленно, то есть вводить вещество достаточно медленно, не быстро.